Уважаемый народ Украины, коллеги, представители средств массовой информации, сегодня оппозиционный блок поддержал законопроект об изменении границ двух районов славяно-сербского и попаснянского района Луганской области для того, чтобы хотя бы жители нескольких населенных пунктов могли начать получать пенсии, пособия и просто чтобы жизнь там была. Но я хотел бы сакцентировать внимание, что данный закон далеко не решает тех проблем, даже на 1% не решает тех проблем, которые сегодня есть у 4 миллионов граждан Украины, которые живут на территории зоны конфликта. Еще 3 декабря оппозиционный блок подал в Конституционный суд подання на признание неконституционными указа президента, решения РНБО, решений Кабинета министров, которые были направлены на запрет о выплатах пенсий, социальных пособий матерям с детьми, социальных пособий инвалидам, на оплачивание работы школ, больниц, детских садиков в зоне конфликта. На сегодняшний момент наше подание в Конституционный суд не, даже не было принято к рассмотрению, как это предусмотрено по закону. И мы не получили ответ. То есть власть сознательно затягивает ситуацию, которая есть, когда фактически голодают 4 миллиона граждан Украины. Кроме того, в судах есть большое количество исков от обычных пенсионеров, одиноких пенсионеров, которые стали заложниками конфликта, который они не создавали, к которому они отношения не имеют. Так уже два месяца лежит в судах обращение, заявление пенсионеров из Донецка, Нины Ивановой и Владимира Стащенко. Более того, один раз уже рассматривалось, было судебное заседание, Киевский административный апелляционный суд отклонил, отклонил это подання, которое подавали люди, которые просто хотят жить. Я обращаюсь к судьям, которые будут сегодня, вот именно сегодня это будет в два часа, рассматривать дело о возобновлении выплат пенсий и заработных плат. Если у вас есть хоть капля совести, если вы можете смотреть в глаза старикам, своим пожилым родителям посмотрите в глаза, вы должны принять решение, как велить сердце, а не так, как подсказывают. И 4 миллиона людей должны наконец получить возможность и средства к существованию. Необходимо заканчивать геноцид 4 миллиона граждан Украины, которые являются просто заложниками конфликта. Уважаемые средства массовой информации, у нас сегодня часто происходит, когда парламентарии декларируют свою любовь, заботу о людях с парламентской трибуны. Но их любовь и забота заканчивается именно на той же парламентской трибуне. Потому что потом ситуация в стране показывает совершенно обратное. И мы сегодня видим, что колоссальнейшее, катастрофическое падение уровня жизни людей происходит в стране. Оппозиционный блок настаивает на том, что нужно срочно пересмотреть социальные стандарты. В связи с катастрофическим ростом курса гривны люди больше не могут выживать на пенсию 949 гривен и на заработную плату около полутора тысяч гривен. Они не могут прокормить сегодня семью обеспечить детей учебниками, обеспечить нормальную, стабильную жизнь. Мы настаиваем на том, чтобы законопроект оппозиции, который был подан еще в ноябре месяце, был срочно рассмотрен и были изменены социальные стандарты в нашей стране. Мы обязаны защитить пенсионеров, ветеранов, Учителей, врачей, тех, кто сегодня каждый день выходят на свою передовую и каждый день защищают людей в нашей стране. Мы требуем от правительства срочно решить проблему задолженности по заработной плате. Более полутора миллиардов гривен сегодня правительство задолжало учителям и врачам. Такого не было, чтобы в бюджетной сфере второй месяц подряд не выплачивали заработную плату. Мы настаиваем на том, чтобы в пятницу отчиталось правительство и чтобы срочно учителям вернули и врачам, и всем бюджетникам их честно заработанные деньги. Мы сегодня обсуждаем вопрос и проблему переселенцев. И хорошо, что был принят законопроект, который изменил границы административных округов Луганской области. Но тем самым проблема не решена. Сегодня переселенцы, которые массово переезжают из Дебальцева, Ясиноватовского района, Харциска, Авдеевки, весок не могут зарегистрироваться как внутренние переселенцы, потому что правительство игнорирует сегодня сотни тысяч людей, которые под бомбежкой, под обстрелами вынуждены были бежать, но этим людям не предусмотрено и не предоставлена абсолютно никакая помощь. Постановление Кабина 1085 от 7 ноября очень четко регламентирует те населенные пункты, на территории которых проходят боевые действия. И туда не вошли тогда Населенные пункты, которые я перечислила: Дебальцево, Ясиноватовский район, Авдеевка, Харциск, Пески. Эти населенные пункты сегодня вообще лишены какой-либо социальной защиты и люди, которые там проживают. Поэтому мы требуем срочно, чтобы правительство внесло изменения в постановление кабинета постановления кабмина 1085 и чтобы этим людям была предоставлена сегодня социальная защита. Также оппозиционный блок собрал сегодня 45 подписей народных депутатов под обращение в Конституционный суд с просьбой, с предложением, с требованием срочно рассмотреть закон, который был принят вместе с бюджетом и который отменяет 99% всех льгот в нашей стране. В первую очередь попали под этот закон чернобыльцы, ветераны, афганцы все те люди, которые защищали нашу страну и которых сегодня страна пытается бросить на нищенское существование. Мы обращаемся ко всем народным депутатам. Если вы действительно заботитесь о людях, подпишите это обращение в Конституционный суд, и мы его передадим вместе с общественными организациями, и будем настаивать в том, чтобы Конституционный суд его срочно рассмотрел. В этом решении и в этом законе, который лишает льгот, нарушается 10 статей Конституции. И мы считаем, эта норма должна быть срочно отменена. Спасибо за внимание. Уважаемый народ Украины, мы столкнулись с такой ситуацией. Вот сегодня мы приняли закон о том о территориальной единице, изменения. Но мы столкнулись с ситуацией, что в нашей стране люди, которые находятся вблизи зоны боевых действий, тоже остались без выплат, без социальных гарантий. Из-за того, что если территориальная единица, это на примере Маринского района, вошла в зону боевых действий, то все службы, все практически парализовано. И люди 4-5 месяцев, вся бюджетная сфера, это пенсии, соцвыплаты, не получают заработных плат, не получают никаких компенсаций. Также это коснулось и реестра нотариусов. Люди на украинской территории заблокированы. То есть они не могут никакие делать нотариальные действия. Мы обращаемся к Кабинету министров пересмотреть и все-таки определиться, где будут работать эти службы. Спасибо. Добрый день, уважаемые журналисты, народ Украины, 107 округ, Дунаев Сергей Владимирович, оппозиционный блок. Хотел бы обратить ваше внимание, что сегодня мы приняли решение постановления 16.01, по административно-территориальным изменениям Луганской области, Слоносевского и Попаснянского района. Что мы сегодня имеем? И когда принимаются решения по таким населенным пунктам, как Желобок, который практически уничтожен и под, находится под постоянным артобстрелом, я хочу в первую очередь поблагодарить людей, патриотов, волонтеров, военных, людей, которые были задействованы по вывозу из этого населенного пункта людей, которые спасали непосредственно им жизнь. Хотел бы поблагодарить точно так же Красный Крест в лице Дины Фишер, которая является одним из представителей Луганской области от общества, Международного общества Красного Креста. Что мы сегодня имеем? Сегодня мы имеем переселенцев из многих районов, в том числе Попаснянского района. Вы знаете, какая ситуация сегодня проходит в городе Попасный. Город практически находится под артобстрелом. Естественно, в такой, такой же ситуации находится Троицкая, в такой же ситуации Новотошковка. И многие жители данных районов, они практически работают в таких городах, как Лисичанск, Северодонецк. А Единый подоходный налог уплачивается на той территории, на которой непосредственно проживают жители. Так вот, оппозиционный блок принял решение для того, чтобы единый подоходный налог уплачивался на той территории, где эти вынужденные переселенцы будут находиться, то есть в таких рекламе. городах, как Лисичанск, Серодонец, Рубежная и в других территориях Украины. Вот за эту за это изменение административно-территориальной единицы в рамках Конституции и в рамках местного самоуправления было принято такое решение. Спасибо за внимание.